Всем привет! Снимаю тематическое видео по поводу звука мотора 2NZ FE 1.3. Звук какой-то идет непонятный. В сервисе мне ничего толком не сказали. Вот. Ну, немножко расскажу предысторию, потом послушаем сам звук двигателя. Звук, он такой, как напоминает рокот. Вот. Ездил в сервис один со стетоскопом. Один товарищ послушал, говорит, у тебя не цепь, потому что было подозрение на то, что гремит цепь. Вот. Послушали, говорит, к цепному механизму вопросов нету. Клапан VVTi я поменял на новый оригинальный, поставил. Сеточку этого клапана я промыл, она была, естественно, забита. Никто туда до меня не лазил. Вот. И этот звук, он как на высоких оборотах появляется, такой рокот. Вот. Также появляется, когда идешь в горочку, под нагрузкой двигатель тоже издает такой же звук. Ну вот рокот идет то чаще, то реже, но он есть. Вот. Что это, точно не может сказать никто мне. Вот. Но главное, что цепной механизм в порядке, как они сказали. К ГРМу вопросов нет. Вот. Ну, послушаем. Давайте. Подскажете что-нибудь? Ну, вот так двигатель работает. Не клапан. Звук исходит с верхней части дальней стороны двигателя, вот отсюда. Ну, собственно, вы слышали сам звук, который мне не нравится. Ребята сказали, не забивай голову, езди дальше. Вот. Прокладку приемной трубы я поменял, кстати говоря. Вот. Просто так покупать, менять цепь, натяжитель, звезды и все по регламенту делать с заменой всего, чего положено, тоже там сумма выходит приличная. Проще движок контрактный поставить. Посмотрели, скажите, что это может быть, потому что я уже даже не знаю, куда лезть. Всем спасибо.